Тотал black лук в тебе від кого? Знаешь, этот лук in the walls да, там всем, в общем, там, мировые бренды, которые можно было собрать, я на себя собрала, ну, не буду я перечислять, да, тут и Мио Мио, и моя любимая Стелла Маккартни, ну, и э, все остальное, в общем, тоже от э, известных, известных дизайнеров, ну, и часы Луи Витон, в общем, все хорошо, все сложилось. А до тебя питание, как до режиссера, не думала, снять фильм. Уже это 29-й сезон, между іншим Мой Украинский Фашин вже Уже назбиралась купа материала для того, чтобы снимать хроники украинской моды. Ага. Ну, значит, хроники не знаю, но если это будет художественное, ну, вернее, если это будет телевизионный такой мини-сериал, э, художественный фильм, э, да, э, о Fashion вик и вообще о моде с удовольствием. Причем, учитывая то, что, э, в общем-то, прототип главного героя у меня уже есть. Добре, я вам бажаю гарного перегляду, насолодитесь от показу, потім поделимся вражением. на подиуме коллекция «Лето-2012» от Марии Бех. Дивимося разом. Главная идея, главная героиня была Нирита, а морская нимфа. И мне хотелось как бы, сделать такой очень морской показ. То есть мы использовали очень много таких фактурных тканей, которые передают текстуру для песка, рябь моря. И, естественно, как бы было очень много таких сине-голубых -сине оттенков, оттенки песка. Я покупаю, я привожу из Флоренции, и в основном это это катоны, в основном это шелка. Я очень люблю работать именно с натуральными тканями, и ну потому что как бы, тело дышит и намного приятнее. Что, так как у нас категория одежды достаточно люксовая, поэтому естественно нужно соответствовать тому, чего ожидает этот рынок. была на машном показе. Мне очень понравилась ее креативность. И, честно говоря, я тут же приобрела вьетнамки э, ну, крупного, значит, из такой лозы, крупно плетеные с какими-то черными штучками-дрючками. В общем, у меня была самая модная в Европе, когда бродила в них. Вот. Ну и вообще мне очень нравится э, креативность. Такая, знаешь, разумная креативность Маши. Скажи, пожалуйста, Вид украинских дизайнеров тебе тебя есть я вещей, то в твоем гардеробе. На они занимают место? От Маши, значит, у меня вьетнамки, Потом от Залевского у меня несколько таких креативных кофточек. Я очень люблю Андре Тана. Вот от Дианки Дорошкина у меня несколько корсетов, таких эксклюзивных, где мы с ней вместе пофантазировали, как что и каким образом. И я думаю, что на каком-нибудь каком спати я поражу именно таким сумасшедшим нарядом от Дианы Дорожкина. Ну, то есть я стараюсь следить за тенденциями развития моды в Украине, но я приобретать. Я поражение вид пока задилаюсь одразу. Я как-то бы Розочка, да? Ну, вообще-то как бы... Мне, мне кажется, что очень э, депрессивно. Почему-то. Ну, это мое сугубо личное мнение. То есть на цветы э, вкусные цвета, товарища нет. В общем-то, поэтому для меня очень как-то депрессивно, очень скучно и, не, и неприятно. самое как бы, главное, вот финал, который у нас финальная проходка, девушки такие уже выходили как нимфы. То есть у нас идея такая, что они выходят как бы из моря. То есть берут очень много разных форм, ракушек, форм как бы, волн, мягких волн моря. Поэтому... Ну, то есть хотел создать такое морское настроение, я надеюсь, вы смотрели, а надеюсь, получилось. Покази я завжди дуже прискіплива і думаю, так десь я це бачила. Це було минулого року, українські дизайнери перестрахувалися і щось відтворили. я ходжу як на спілітичний сеанс. Тобто, вона для мене як ворожка в моді. Вона бачить те, що я там ще не можу передбачити. От, бачиш, в неї там було без підборів, широкі плечі, напідперезані підперезані плаця, така вальяжність і романтика одночасно. Я дуже ну от я така якась хвильована. Знаєш, аж серце забилося.